Мученичи и попелевщи Георгии, моли Бога у нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святый великомученичи, победоносцы Георгии, моли Бога у нас. Святый великомученичий, победоносцы Георгии, моли Бога у нас. Отцу и Сыну и Святому Духу. Боги, Боги, миром Господу помолим. Храни нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И святую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми поминувши, сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. И Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки мученичи, победоносцы Георгии, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученичи, победоносцы Георгии, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Победоносцы Георгии, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Царь мира и спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веку. Аминь.
сия твари, судитель, яви в эти церкви своей веры поборника и за веру непобедимого страстотерпца, внушает нам за подвиги и страданий твоих восхвалять эти святи Георгия Сицы, радуйся до конца Иисуса, Сына Божия возлюбивый, радуйся за имя Его с любовью, душу свою положивый, радуйся, исповедниче от Бога призванный, радуйся, подвижниче Божию благодатью прославленный, радуйся, ангелов-сожителю, радуйся, пророков, равностоятелю, радуйся, Георгие, великий победоносче. На христианы, не убоявся и си козни их, и мученичество богомудре, но яко добрый воин Христов вся своим нищим раздав, волею потекал, еси на совет их неправедный, Христу вождю и Богу своему поя, аллилуйя. Единого Бога в трех ипостасях боголепно поклоняемого, твердым умом исповедал еси Его на соборище нечестивых, и так обличил еси безумного царя безумное поклонение твари, всего ради за твое высокое любомудрие, прими от нас, Георгий, усердные похвалы, радуйся единого истинного Бога проповедниче, радуйся, Пресвятые Троицы, верные защитниче, радуйся, верию православного исповедания тайну неверным показавы, радуйся, идольского служения прелесть обличивы, радуйся, Итари Божий, радуйся, витие премудрости исполнены, радуйся, Георгие, великой победоносче. Освящающая всякого человека, ведущего в мир, и в темнице тебя страждущего посетила есть веренномудрый Георгия, понеже ты вся жития сих отленная, яко уме ты презрев, единому Христу прилепился еси, да за имя Его доброе воинство, сподобившись тому со ангела вечного спевати, аллилуйя. Сердце Духом Святым озарены, ты по внушению Его повиновал еси, подвязайтесь за имя Христово, за крови, стоя по мужественном вере, обличил еси вознесенную нечестивого соборища гордыню, всего ради хвалим тебя все мудрый Георгия Сице, радуйся, щит его двигнутый на охранение благочестия, радуйся, мечу подъятый за посечение нечестия, радуйся, столпе веры, радуйся, стено и утверждение Христовой Церкви, радуйся, верных удобрения, радуйся, неверный страх и посрамление, радуйся, Георгие, великий победоносче. Радуйся, учитель, дышащий на тебя убийством, страстотерпче Георгия, жаждал бо крови твоей, а яко бес алчный, повелевая распятие на колесе тела твое, излейшим мукам предате, ты же, возмогая Господи, с твердым упованием Богу взывал еси, аллилуйя. Идолисти и славеса премудрости, распыхавуся на тя злобою, паче же еда еклеси, о царю мучителю почтем носу и стязуеше, мне бо еже жить и Христос, и еже умреть и приобретение,
трудно ти есть, противорожно, братья, всего ради мы взываем ти великое имените Георгия Сице, радуйся за мужественное исповедание веры, на колесе кровь свою пролиявый, радуйся кровью своею торжество веры возвеличивай, радуйся апостолов соревнителю, радуйся вольным Христовым страстям подражателю, радуйся поборниче веры непоколебимой, радуйся страстотерпче адаманта твердейший, радуйся Георгие, великий победоносче. Отечной звезде подобен был еси Георгие, чудесным был ангел исцелением, и видимым от колеса утрешением научил еси неверных веровать в Троицу единосущную, и то и купно с тобою воспевать и Аллилуйя. Со силы Божия, яви на тебе бываемое, с кротостью учения Христова тебе прияша, и возопиша глаголюще, воистину велик Бог христианский, сего ради мы восхваляете, достославни Георгий, взываем сице. Радуйся светоносным спасение, словом тьму неверия разгнавы, радуйся мученическим верой, исповеданием неверных ко Христу обративы, радуйся легионы воинов земных, в небесное воинство предводяя, радуйся, як воин Христов с небесными вои пребывая, радуйся, ротоборцев славу, радуйся, пресветлого мученического лика красоту, радуйся, Георгие, великой победоносче. Проповедником истины духоносным апостолом повиновал, кресту миру распялся еси страстотерпче, сего яко ионово чрево китово вещь, нерастворенная извести стремглав вержен был еси, да прославится тебе ради дивный во святый Господь, и может и в рове известным якого храме славы, умно взывал еси, Аллилуйя. Явы в тридневном своем от гроба восстании, всесильный ада и смерти победитель Иисус, спасетя от адова и стления, страстотерпче Георгие, потриек боднех обретошетя в извести живо и воздеяние рукоюща Бога, всего ради вельми пристрашней быше и ужасошася, мы же радующиеся восписуем ти победную песнь. Радуйся позорным известным ровнизвержением вознесенную дьявол гордыню низложивой, радуйся дивным от Бога спасением, зверством учителей победивой. Радуйся, яко не злобился, затворивших тебе напасть молился, еси яко за благотворцев. Радуйся, яко обращение их, яко же Павел у евреев болезновал еси. Радуйся, мужу желаний, радуйся, сосуде избранный. Радуйся, Георгие, великий победоносче. Радуйся, Георгие. Хотя и всячески уловите сердце твое к прелести, идол нечестивый мучитель умышляет прелестить тебя волшебными чарованиями. Ты же Бога избрание с Давидом восклицая, о Бозе спасение мое, слава моя, верно тому пел еси, Аллилуйя. За зло лукавый он и сатаны служитель Диоклетиан, еда в безумной своей коидолом ревности повелено поедить о Георгия ядом,
Ты же исполнен сын веры и упования, а еще и смертное испило, баче без вреда прибыл, еси богохвальне, тем же и мы вопием те. Радуйся, якого упование на Бога живо не посрамился еси, радуйся, яко мучителя не вочтоже уменил еси, радуйся, бесов отгнателю, радуйся, волшебные козни разрушителю, радуйся, яко тобою дивен Бог во святых своих является, радуйся, яко тобою благочестное имя Христово прославляется, радуйся, Георгие, великий победоносче. Страшный совет бысть от некоего волхва нечестивому царю, да повелите в доказательство правости веры Христовой словом воскресите мертвого. Ты же, Георгия, ничтоже сумняся, воспел еси тому, и же есть Бог мертвых, но Бог живых. Аллилуйя! Чайший Иисус, Его же Ты всею душею, всем сердцем возлюбил Иси Всеблаженный Георгие, слыша теплой веры Твое моление, вскоре повеле по слову Твоему воскреснуте мертвому, прославление ради имени Своего и верных утверждения, неверным же ослепленным на удивление богопознание. Всего ради подолгу выпьем ти. Радуйся, яко Господи, силы дивные на тебе явил есть. Радуйся, яко мертвого тобой от гроба воскресил есть. Радуйся, ослепленные, волку умное прозрение веры даровавы. Радуйся многим, Христа ради пострадавшим, во святая святых путь показавы. Радуйся, Рима, удивление, радуйся, христианского рода возвышение, радуйся, Георгие, великой победоносче. Лиша Бога, даровавшего тебе таковое мужество, Георгие, яко и в темничном заточении не приставал, если молитвенно бодрствовать, всего ради, яко великий тайник Божий благодати, удостоился, если видите видение Господа, венцем нетления главу Твою венчающую, да и мы с Тобою вопием. Аллилуйя! Вещание риторскими своими языки не возмогут изречь тебе достойные хвалы, Георгия. Многих ради твоей подвиговой болезни их же за Христа и Церковь подъялась и волею. Всего ради и мы, недоумея восхвалять тебя, по достоянию воспеваем сице. Радуйся вольным за Христа и Церковь страданием, ведь как у себя дама распявой. Радуйся за доблестное страдание, венец правды от руки Господни приявой. Радуйся, правила ревности благочестивая, радуйся, образе нищеты духовные, радуйся, яко на себе, не себе, но единому Богу добре угодил еси, радуйся, яко за Христа на многообразные смерти готов был еси, радуйся, Георгие, великий победоносче. Хотя души во тьме дало служение погибающих, боголюбче Георгие, ты ревнуя поревновал еси, яко Илья по Бозе, вшед бо во храм идольский, силою Божию разгнал еси бесы, сокрушил идолы, посрамил жрецы, яко победительниц человеки, но со ангелы, пел еси Богу, аллилуйя. Аллилуйя.
окамененное сердце, мучитель твой Георгий, не уразумев Бога, яви тобою чудодействующая, но до конца прибыл еси яко аспид, затыкая уши свои, сего ради повелел сищить она позорящего главу яко злодея. Ты же, болезную погибели души его, радостно приял еси кончину за нё же мы, тя ублажаем любовью сицы. Радуйся веру, надежду и любви до конца сохранивы, радуйся во успении твоем многие великие чудеса сотворивы, радуйся оружием благоволения Божия венчанной на земле, радуйся славою велелепием украшенной на небеси, радуйся, человече Божий, радуйся, добрый воине Христу, радуйся, Георгие, великий победоносче. Иных воздал еси святый великомученичи Георгия, не словом то, чем он живым, всего себе в жертву принесением, подражая его распятому за ныне порочному Агнцу Христу, положил еси душу свою за други своя волею. Тем же убачи недовольней смы к похвалению таковы твои доблести. Больше бы сия любви никто же им, эти обачи благодарней суще, поем дивного во святых, аллилуйя. Светоприемный светильник истинного света, сущим на земле явлившийся, Бога избранный Георгий, просвещаешь ибо сердца верных и к разуму божественному вся наставляешь, уяй нас весело взывать и радуйся, яко при светлых ангельских чертозях веселяешься, радуйся, яко не в гадании, но лицем к лицу не вечернего, троичного света причащаешься, радуйся, нищих питателю, обидимых защитниче, радуйся, немощных врачу и царей поборниче, радуйся, православным воинам в обраних споборниче, радуйся, спасении грешников теплой ходатаю, радуйся, Георгие, великой победоносче. Бога, ведущая память твою праздную, великомученичи Георгия, и с усердием, с усердным молением чудотворному образу твоему притекающая, твоей всесильной, о Господи, помощью, яко необоримую стеною ограждаемся, всего ради восхваляйте, усердно зовем Богу, аллилуйя. Кончину твою поющий, ею же возвеличился еси, яко добрый воин Христу, молим тебя, страстотерпче Георгие, будь нам во всем ко благу помощниче и услышаны, усердно взывающих ти. Радуйся, яко тобою церковь верных просвещается, радуйся, яко имя твое и между неверными прославляется, радуйся, дивная исповедников слава, радуйся, высокая мучеников похвало. Радуйся, телес наших целебниче, радуйся, в душах наших молитвенниче, радуйся, Георгие, великий победоносче. Радуйся, Георгие, великий победоносче. Все блаженные святые великомученичи Георгие, сие наше хвалебное пение, избави нас от всякого зла твоим теплым к Богу ходатайством, да с тобою воспеваем, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
великомученичи Георгие, прими сие наше хвалебное пение, и избави нас от всякого зла, твоим теплым к Богу ходатайством, да с тобою воспеваем аллилуйя. Ты, великомученичи Георгие, прими сие наше хвалебное пение, и избави нас от всякого зла твоим теплым Богу ходатайством, да с тобою воспеваем аллилуйя. Сия Творя Судитель, явите Церкви своей веры, поборника и за веру непобедимого страстотерпца, внушает нам за подвиги страданий Твоих восхвалять и Тя, святе Георгие, сице, радуйся до конца Иисуса, Сына Божия возлюбивый, радуйся за имя Его с любовью, душу свою положивый, радуйся, исповедничай от Бога призванный, радуйся, подвижничай Божию благодатью прославленный, радуйся, ангелов-сожителю, радуйся, пророков-равностоятелю, радуйся, Георгие, великий победоносче. Господа Бога, молим.
Отвещавайте, а с Богом вам уста и премудрость, ей же невозмогут противитеся или отвещать и всепротивляющиеся вам. Предани же будете родители и братью, и родом, и други, и умертвят от вас. И будете ненавидимы от всех имени Моего ради, и власть главы вашей не погибнет в терпении вашем, стяжите души. Помышления наши горцы. Господи, Вседержителю Божий, Отец наших, молим Тебя, услыши, помилуй. Господи, помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тебя, услыши, помилуй. Нашим, святейшим патриарце Кирилле, Господине нашим,
высокопреосвященнейшей митрополите Германии, всей во Христе, братья наши. Нашей российской власти и воинстве это тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Еще молимся о братьях наших, священницах, священном монасях, о всем во Христе братстве нашим. Памятных святейших патриарцев православных и создателях святого храма сего и всех, прежде почивших отцах и братьев, здесь лежащих и повсюду православных. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставление грехов рабов Божиих, святейшего патриарха Кирилла, митрополита Германа, епископа Елисея, епископа Иоанна, Кирилла Олега, Светланы, Иоанна, Анастасии, Николая, Валентина, Якова, Марины, Сергия, Натальи, Георгия, Людмилы, Серафимы, Германа, Хатамбиана, Ирии, Николая, Натальи, Ирии, Николая, Татьяны, Ерея, Сергия, Марина, Рафаила, Гавриила, Романа, Фадамиана, Родиакона, Зосимы, Татьяны, Сергия, Глеба, Иулии, Татьяны, Елены, Светланы, Татьяны, Ангелины, Ксении, Владислава, Виктора, Римы, Николая, Натальи, Марии, Александра, Ники, Алевтины, Натальи, Елены, Виктора, Ирины, Татьяны, Людмилы, Ольги, Тамары, Любови, Зинаиды, Надежды, Валентины, Людмилы, Лидии, Татьяны, Натальи, Людмилы, Ольги, Ирины, Марии, Ольги, Риммы, Галины, Ирины, Анатолия, Геннадия, Рустика, Елисаветы, Максима, Сергия, Надежды, Ольги, Елены, Юрия, Галины, Татьяны, Светланы, Владимира, Андрея, Сергия, Владимира, Ильи, Екатерины, Анны, Иулии. Называйте свои имена. Александра. Рустика, Валентины, Владислава, Татьяны, Непраздной, Андрея, всех, где предстоящих и молящихся, настоятеля святого храма сего, протоиерея Вячеслава, Иерея Владимира, иеромонаха Никифора, и всех, где предстоящих и молящихся, всех ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Носящих и добро, деющих во святыми всечестнем храме всем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости. Яко милостивый человеколюбец Бог еси, Тебе славу высылаем Отцу, и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. По святому великомученику Георгию Победоносцу с умилением сердец помолимся. Всехвальный, святый великомученичи, чудотворче Георгие, призренаны скорою Твоею помощью, и умоли человеколюбца Бога, да не осудит нас грешных по беззакониям нашим, но да сотворит с нами по велицей своей милости, не презри моления нашего, но и спроси нам у Христа Бога нашего тихое и Богу угодное житие, здравие же душевное и телесное, земли плодородие и во всем изобилие,
и да не во зло, братим благая, даруемое нам Тобою от всещедрого Бога, но во славу святаго имени Его и в прославлении крепкого Твоего заступления, да подаст Он стране нашей и всему боголюбивому воинству на супостаты удаление, изряднее же да оградит нас святых ангел своих ополчение, воеже избавитесь нам по исходе нашим из жития сего, от козни лукавого и тяжких воздушных мытарств его, и неосужденным предстати престолу Господа славы, услышанный страстотерпче Христов Георгие, и молизаны непрестанно трипостасного владыку всех Бога, да благодати Его и человеколюбие, Твоею же помощью и заступлением, обрящим милость с ангелы и архангелы, и со всеми святыми одесную правосудного судьи стати. Итого выну славите с Отцем и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Yeah.
Господь.